Короче, чтобы сделать костер, мне надо справа собирать камни. Чем я сейчас занимаюсь? Уже вечереет, солнышко садится. Надо успеть. Вот такие камни. Я нашла супер телегу с немного неработающим колесом. Сейчас попробую перевести камни на ней. Ну что, поехали? Короче, эта телега никуда не едет с таким количеством камней. Поэтому я решила их перетаскать все по одному сама. Ну что, вместе нас уже 5, и вместе мы сила! Пошли за другими. Нас уже 6. Вчера я покосила эту чудесную полянку, чтобы сегодня на ней сделать костер. Очень хочу. Нас с камнями уже 7, и я понимаю, что мне не хватает. Один огромный камень я не смогу дотащить, а тележка не едет. Придется искать еще парочку других. Вот они, камушки мои. Ну, один маленький я еще заберу, а вот это огромный. Но я его с трудом подняла, и больше рисковать не хочу. Небольшое кострище получилось. Но какое успела. Потом Марк придет, может, продолжит. Уже категорически темно, а я вспомнила, что для костра надо насобирать еще дровишек. Ну, не такие, которыми печку топят, а таких всяких веток. Прикольно. Для костра. Вот ко мне пришла Кирочка делать костер. Ну вот, получилось все.